Всем привет! Сейчас очень доброе утро, 5 утра, я ночевал на природе. Хочу опять похвастаться своим костром из 4 очень таких не толстых полежков. На нем я и поесть сварил вечером еще, и сейчас вот кипячу чай, воду для чая. И хочу похвастаться оригинальной подвеской для костра, про которую мне рассказал один мой коллега. Я сам этого не знал, но очень даже интересно и удобно. Подвесить можно котелок практически на любую высоту. Значит, кол, воткнутый в землю, и любая чурка. Если нам нужно повыше, берем вот так, поднимаем, пожалуйста. Вот он выше висит. Можем ниже. Пожалуйста. Вода уже, в принципе, у меня закипает. Я сейчас попью чаю и буду потихоньку выдвигаться в сторону дома. Хотя это очень долгий и таинственный. Вот, чай мой уже закипел, костерок. Я даже сам поражаюсь, как долго он может работать, вот эти вот 4 полежка. Ну и подвеска, еще раз обращаю внимание, что действительно, да, это очень удобно, очень просто. У меня тут 2 зарубочки есть, потому что в зависимости от высоты котелок смещается. Так все, впрочем, очень даже удобно. Не забыл. Костер этот еще удобен тем, что он, как я уже говорил, практически как газовая горелка. Погасить его очень легко. Вот я сейчас закипевшую воду снимаю и практически вот так вот раздвигаю эти деревяшки. Все, они в принципе погасли. Через минут 5-10 они даже перестанут дымить и останутся в таком положении. Разжечь берестой его потом очень просто. Просто сдвигаем вместе, кладем бересту, все уже сухое, все уже когда-то тлело, горело, и оно очень быстро все разгорается. Вот теперь всем пока.